Лет назад великий философ 20 века Бхактивиданта Свами Прабхупада прибыл в Советский Союз. Широкое распространение древней ведической культуры в современном мире во многом связано с его именем. Именно он в 1966 году основал Общество сознания Кришны, последователей которого легко узнать в любом уголке мира по яркой презентации философии, красивым танцам и завораживающему пению духовных мантр. Шрила Прабхупада не только учил своих последователей, но и сам строго следовал наказу духовного учителя. Он подавал идеальный пример следования разумным правилам духовной культуры, и за это ему был присвоен высокий титул Ачарья. Книги Шрилы Прабхупады продолжают вдохновлять многих жителей современной России на счастливую жизнь и мир во всем мире. Вдохновленный подвигом Шрилы Прабхупады, ансамбль современного вайшнавского танца «Сундари» представит вам танец победитель Всероссийского конкурса наследия «Свет сердец».
Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare
И что, да? Всем спасибо, с праздником. Индия, страна контрастов. Давайте посмотрим. Very good. You girls look very good. Thank you very much. Can I have a picture of you girls? Yes. Beautiful. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Шрила Прабхупада ки!